подписчики, холодно нам. Да. Всем привет. Сегодня уже, по-моему, 8 октября. Или 7 октября, да. Дождик на улице. Чуть ли не снег, 3 градуса на улице температура. Вот приехал, привез немножко цемента. Ребятам нужно. Вот, снимали мы опалубку здесь снизу. Ой, холодно действительно очень. Пытались снять, но дождь. По бокам уже сняли. Потом здесь все засыпем, подмажем. Вот будем доской выбивать опалубку нижнюю. Снизу снимать доски. Давайте сейчас посмотрим, что у нас происходит на стройке. Да, сегодня очень холодно и дождик идет. Не дает работать ребятам. Мы как раз сейчас по территории, крышу нам барбекюшки мы не смогли сделать ничего. Пойдемте пройдемся, прогуляемся. Вчера тоже дождь шел. Ребята вот начали устанавливать здесь керамогранит, приклеивать. Прям на блок мы приклеиваем. Сначала промазываем блок. Это вчера делали. И у нас станок не работает. Полетел насос. Я заказал только 9 числа. А завтра, послезавтра. Сегодня 7, да. Послезавтра привезут этот. Сейчас еще ручной станок заказал. Должны сегодня привезти для резки плитки. В общем, вот так вот. Кубер ставит плиточку в разбежку. Потом будет красиво. Сейчас укладывает вот здесь электричество. Сразу прокладывает провода для светильников. Здесь мы, конечно, не угадали немножко у нас. Приходится вот в кирпиче, вырезаем вот здесь кирпич. Туда прокладывать 2 провода. И проведем наверх. Вот здесь замажем, здесь под плиткой не будет видно ничего. Здесь будет выключатель. Здесь будут розетки. Но это неправильно, немножко надолбили. Потом мы это все переделаем. Так, что-то. Да. Ты хочешь домой сейчас или туда пойти? Пойдем, сходим. Посмотрим, что там ребята делают. Ой, Губер еще веселый сегодня. У них света не было вчера до ночи. Не знаю, во сколько включили. Холодно, в доме нет света, двери нет. Короче, все похолодало. Там, я не знаю, как они спали. Ночью включили свет. Непонятно что. Всем раньше включили. Нам включили гораздо позже. Я уже и... Так, вот, начали мы тут крышу делать. Поставили досочки. Вот так. Так, вот здесь надо чем-то... кстати, у нас можно вот здесь подшивку сделать. У нас пластиком. У нас пластика много останется. Хорошо кусок, да. Потом, после этого. У нас когда... Вот видите, у нас как стекает с крыши. У нас промазано все праймером. Хорошо, что у нас все промазано праймером. Поэтому на крыше вода не скапливается. Она прям каплями сходит. Что, там тоже промазали или нет? Успели промазать? Потому что дожди. Сейчас налево посмотрю, как на нашем сарайчике. Вот так у нас будет. Ну, мы смотрели, сначала 3 стороны сделаем, потому что непонятно, хватит у нас, не хватит мягкой кровли. А потом здесь, потому что здесь все равно снизу надо начинать. Здесь нельзя начинать вот отсюда, как бы. Потому что снизу потом будет переход у нас. Будем считать по мягкой кровле, что у нас остается. И ребята начали брусчатку. Бордюры поставили. Сегодня поставили, да? Понятно. Вот так вот сделали мостик, чтобы ходить можно было. Поставили свет вот здесь, подсветку, потому что темновато. Вот здесь провели провод. Сразу. Но этот провод будет для всего. Потом он войдет внутрь, просверлим. И освещение в сарае будет у нас. Хашим у нас начинает класть брусчатку. Ну вот между щелей, конечно, капает здесь вода. Потому что между ОСБ оставляли щели. Забираем. Так, а вот здесь ты не ниже поставил, нет? Вот здесь не ниже поставили, нет?
Не, по уровню понятно. Я смотрю, ниже бетона поставили. Вот, сейчас мы будем переделывать, ребят. Здесь давайте, короче, вот туда и ведите прямо. Я вижу, вот здесь вот, кстати, не очень ровно, но ничего, сейчас переделаем мы это все. В общем, выяснили мы все здесь. Мы будем уже от бетонных столбов у нас, от кирпичных столбов. По уровню кирпичных столбов будем делать. Все отлично, ничего. Вот все, хватит это разбирать. Вот так пошло и пошло. Вот так. В общем, разберем сейчас чуть-чуть и переделаем. У нас всегда. Ну. Опалубку сняли, ребята. Вот здесь была у нас опалубка. Все заливает водой. Сверху, конечно, ничего еще не доделали. Я привез лист металлический, будем вокруг делать трубы. Там пока оставили по 2 сантиметра, мы не дошли до трубы. Мне пишут, что будет неправильно, пожароопасно. Во-первых, это не дом. Конечно, в доме бы я по-другому бы сделал бы. Сделал бы не горючую вату вокруг трубы сделал. Во-вторых, это улица, она будет охлаждаться, труба. А в-третьих, у нас внутри в трубе идет нержавеющая 200-ка, потом она залита бетоном 5 сантиметров по кругу, а потом еще обложена кирпичом. Там, чтобы нагрелась эта труба, я не знаю, сколько часов надо топить этот камин, это вряд ли она нагреется. Ну, чуть-чуть, может быть, она будет теплая. Что вот так вот. Во-первых, здесь все еще открыто, воздухом будет все продувать. Если бы она была металлическая, то вообще там, конечно, там должен быть, конечно, там миллиметров 200 до дерева. Ну, ребята, вот наготовили здесь. Плитки привезли. Песок сразу же с цементом мешает. Да, сейчас мы ставить будем металлическую дверь, потому что реально замерзает уже, ребята. Тем более еще без электричества сидели. Главное, у всех было электричество, у нас не было. Ну, наверное, проблема счетчиков. Я начал вчера писать уже, скидывать. Написано, все у вас по нулям, все оплачено. В общем, замерзли, ребята. Так, может быть, сейчас камин разожгем. Вот, и вот эту площадочку уже все сделали. Вот здесь, конечно, будет подсыпаться все землей, когда будем вот здесь копать. Здесь какие-то метки поставили мы, но еще не точно. Все, вот так все сделали. Люк поставили. Вот решеточки у нас лежат. Все будет сливаться в эту сторону. Что? По 4 с каждой стороны. Да, да. Вот это у нас вода приходит. Здесь воду поставили. Ну, это для бассейна, наливать бассейн. Летняя водичка. Вообще у нас вода будет сливаться в эту сторону. Мы не запланировали там дырку, надо было, конечно, там дырку сделать. Но у нас там есть все-таки маленькая дырочка, там стоит 32-я труба. И если что, конечно, будет выливаться туда. Ну, по идее, будет вот сюда все сливаться. Потом здесь будем долбить, ставить еще один лоток. И еще по одному лотку будет уходить туда. Но как сливаться? Откуда здесь вода? Здесь вот стоят водосточка. И вода как бы не капает. Это просто излишки воды. Если там снег будет таять, он будет у нас уже вот сюда уходить. То есть мы вот здесь еще поставим еще один лоток. И он вот здесь пойдет у нас вот этот лоток. Вот сюда. Вот здесь мы будем копать. Здесь у нас стоит дренажная труба. И в эту дренажную трубу мы выведем вот эти все лотки. Вот ребята уже перетащили сюда кирпичик. Вот, начали стены раствором делать. Клеем для плитки. Вот так вот. Сейчас Акубир устанавливает пластины. Наверное, сейчас 2-3 дня будем в бойлерной работать. Надо срочно дверь ставить. Ставим пластины установочные.
до самореза. Здесь уже коробка хорошая, утепленная. Вот мы на улице ставили, там пришлось пены очень много задувать, а здесь уже она уже утеплена, вся коробка минватой. То есть растворы будет по минимуму. 12 сантиметров толщина двери. Я думаю, нормально хватит нам. Ну, дождь не перестает, холодно. Мы закрыли все окна, а у нас из окон были удлинители, поэтому я быстро-быстро подключил барбекюшку к свету, но временно подвел сюда. Он ящик повесил. Машин продолжает класть у нас брусчатку. Ой, извиняюсь. Подключил временно ящичек и подвел автомат, там подключил. Потом мы здесь будем разбираться, все переделывать чуть-чуть с электричеством. Так, ребят. Ты все-таки так решил, да? Наискосок немножко? Отсюда не хочешь? Это посредник так сказал. Ты, что ли? Какой? Ну, смотрите сами. Чтобы потом, главное, ровно все было. Да, будет ровно. Все хорошо. Все, в общем, кладем мы. Сегодня такая работа. Ну, ребят, хоть получается под крышей работать. А Кубир ушел у нас в дом. Я говорю, давай в доме начинать бойлерную подготавливать. И у нас там такой косяк, мы забыли воду положить на кухню, когда заливали теплые полы. Вот сейчас долбим стены. Будем в стенах проводить 2 трубы холодной и горячей воды на кухню. Ну и поставили дверку. Все, у нас там уже дверь. Все стоит. Чуть снизу потом подмажем мы. Там пока пена еще видна. Немножко замучились с ручками. Сейчас обернули, чтобы не пачкались они. Ну и в доме уже тепло. Так как ребята провели полдня без света вчера, без обогревателя, что мы начали проводим проводку здесь тоже бойлерной. В общем, будем подготавливать бойлерную. Я вот уложил провода. Уже, в принципе, можно замазывать все. Все завел в ящик, потом уже буду соединять. А Кубир здесь розетки проводит. Для всякого оборудования будет у нас для воды, для котла. Ну и чтобы было тепло, мы уже разожгли камин. Вот у нас 2 часа он у нас уже горит. Уже тепло становится в доме. Вот такая красота. Я говорю, ребята, давайте с утра прям разжигайте его, пускай горит. Дров у нас очень много. Будем потихоньку сжигать их. Нашли такой оптимальный режим, когда вот огонь спокойно горит. То сначала у нас он и так сильно горел, то есть здесь задвигали, выдвигали задвижки. Вот нижние 2 у нас, и вот здесь вот задвижка верхняя. В общем, отрегулировали. Все нормально у нас работает. Теперь в доме уже тепло становится. Все, буду заканчивать видео. Работы у нас полно. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайк, если нравится видео. Нажимайте колокольчик. Вот, всем пока. Ну а мы дальше начинаем работать.